Не заздрю я, Івану Петровичу, Павлу, все життя різати тих, кого ти любиш. Може, йому треба було на кошках все-таки. Я просто цитату з нього, що коли я приступаю до дослідження, до яке в кінці пов'язане з загибелю тварини, я відчуваю важке відчуття е, суму, що перериваю е, життя, що є катом живої істоти. От, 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 от. Ну, але... Мушений був це робити для того, щоб працювати вперед науку. Але годі про Павло, в нас інша тема, ми говоримо про кіно, про певний прорив, можливо, в українському кінематографі, Успішний рік, про рік 2012, який нам, можливо, щось теж несе. І ми говоримо з Олегом Коханом, українським кінопродюсером, продюсером, зокрема, авторського кіно, який працює з багатьма. Власне, коріфеєми можна сказати так, це Кірою Муратовою, з із... Комуратою з Романом Балаяном, з Селяні, з... з Кшиштофом Занусі. Як взагалі працювати з такими майстрами і бути людиною, яка каже, ні, ні, тут буде дешевше, сцена зроблена, а оця дуже затягнута от, на остаточному Ви їм даєте право остаточного монтажу, наприклад? Чи у вас завжди вистачає твердості, щоб, скажімо, десь їх зупинити? Ну, як роботи це... Во-первых, это интересно, познавательно, и я считаю, для меня и в профессиональной, и личной э, карьере это большое счастье и подарок, потому что это, на самом деле очень большой э, опыт и, э, скажем так, ни одна студенческая скамья, ни одна школа не даст того опыта и знаний, тех знаний, и в первую очередь отношения к кинематографу, которая дает непосредственная работа над фильмами с этими режиссерами. Это, во-первых, самое большое достижение и опыт, который я приобрел в общении и в работе с этими мастерами. Все, что касается переговоров непосредственно бюджета сцен финальных монтажей и так далее и так далее это непосредственно наша работа поэтому когда все время спрашивают интересуются вот как вы находите общий язык это наша совместная работа основной целью которой является сделать и мой интерес и, ре, и интерес режиссера это сделать совместную интересную качественную картину поэтому здесь всегда возникают какие-то трения разногласия но мы всегда находим общий язык для того чтобы картина вийшла, і представити її зрителю і кінепсії. Хотілося запитати про е, Лозницю. Фільм Щастя моє доволі да. успішний фільм. Е, він його показали в 32 країнах світу, і тільки в Україні він не був. Ну, не тільки, але в Україні він не був mm. у прокаті. Е, чи варто нам цього колись чекати і чого так стається? Ну, к сожалению, так вийшло, тому що картина не проста, картина авторська, картина артхаусна. Да? <связывая> у нас, к сожалению, рынок еще не структурирован, и не существует кинотеатров, которые бы могли самостоятельно показывать артхаусное кино, как это существует в сети кинотеатров во Франции, в Германии. И самое главное, здесь самый большой акцент, это поддержка непосредственно а, фильмов, выходящих а, в прокат, авторских фильмов. Я привожу пример, например, а, Франции или Германии, которые приобрели картину для проката на своих территориях. дистрибьютор, который покупает картину, имеет возможность от каналов, либо от фондов, для продвижения этой картины получить финансовую помощь. В частности, французский дистрибьютор получил 85 тысяч евро для печать, копий, рекламы, промо. То есть это вспомогательное средство, которое, к сожалению, пока на данный момент, я подчеркиваю, пока на данный момент не учтены в программе продвижения этого самого. Я со своей стороны уже имею такой опыт, потому что только через опыт, через продвижение, через непосредственное участие в рынке ты обладаешь этими знаниями. Доношу это до нашего нового там, закона и все эти этапы нужно учитывать и понимать, то есть, другими словами, учитывать опыт всех европейских и мировых кинематографий, которые, еще раз повторюсь, учитывают момент не только финансирования картины, очень важно еще помогать картине пробиваться к зрителю. Да? Очень важно ей произойти на этапе разработки сценария. Потому что думают, что когда сценарий, вот я привожу пример, почему у нас там нету исторических фильмов, да. Киевская Русь, Казахство, там, либо любой другой период. Потому что фильм для того, чтобы там, написать сценарий, нужна целая <как> финансовая программа сценаристу, режиссера, чтобы разработать работа с архивами, это все поездки, изучение, локации. это нужны средства. На данный момент это пока не учтено. Пока не учтено, но мы вот, да, какая-то когорта первопроходцев, продюсеров, работаем. В диалоге уже с властью, с новым законом хотим это момент донести, учесть, и чтобы это все было учено и, собственно, работало как в мире, как в Европе. Вы говорили про Францию, там шло не про поддержку своего кино, а идется даже про, про кино. То есть украинский фильм приехал туда, и ему его поддерживали, и дали деньги на то, чтобы раскручивать Безусловно, Францию. Безусловно, да. То есть они совершенно четко вычислили, насколько важно, они четко понимают, какая аудитория, какой процент аудитории смотрят. А во Франции это очень высокий процент аудитории, которые интересуется и любят авторское кино. Да? Там вопрос о том что нужно его снимать или не нужно вообще не стоит а якую любовь до э, до авторского кино про Украинцам возможно ну, во-первых у нас уже есть традиции и я вам хочу сказать что очень радостно вот предыдущие наши картины это мелодия для шерманки райские птицы то есть мы видим что помимо уже старшего поколения которое является и знают этих мастеров и имена там Муратова Балаян актеры там Ступка Олег Иванович Янковский, очень большое количество молодежи. То есть у нас есть привитая традиция, скажем так, у молодежи, которая интересуется и смотрит кино. Очень большой популярностью пользуется и хорошие бокс-офисы были у фильмов Джармуша, да, mm -hmm. цветы», Светы и Уди то есть mm -hmm. публика есть и традиция это существует, просто ее нужно развивать. Это кропотливая, каждодневная, очень э, планомерная работа, которая должна вестись и развиваться, потому что еще раз повторюсь, не только развлекаться кино, это еще и искусство, которое позволяет нам поднимать интересные вопросы и получать на них ответ. Вот я вас ощущение, что фильмы, которые вот вышли перед вашим форматом они недооценены, не недостаточно сюда их знают, подевились. Ну, есть объективные, скажем так, критерии, есть субъективные, да, там нравится, не нравится, посмотрели, не посмотрели, а есть объективные критерии. Вот за там 10 фильмов, которые мы сняли за последние там пять лет, мы э, проехали свыше там ста фестивалей да, ведущих практически всех класса А получили больше 60 призов, кинопремии. То есть это объективные критерии, которые мы можем там, знаете, судачить, вам может нравиться, не нравится фильм, но в киноотрасли, в частности, во Франции, в Германии, в Америке, существуют при выделении грантов, существуют объективные критерии, то есть существует определенная таблица, по которой оценивают профессиональную, э, профессиональное качество и профессиональный уровень продюсера. Да? <связь> Участие в фильма, предыдущего фильма продюсеров фестиваля класса А, это определенный балл. Победа. Да? количество собранных э, денег в прокате, то есть существуют mm -hmm. объективные критерии, и имиджевые, и творческие, и объективные финансовые, поэтому, чтобы, знаете, каждый раз не возвращаться, снимает хорошее, плохое кино, существуют таблицы, и этот опыт нам тоже нужно учесть, и не придумывать велосипед, просто взять, адаптировать, принять к э, э, украинским реалиям, и существовать, и как можно быстрее развивать украинский кинематограф. Ну от вас чтобы найти себе месток, то есть есть фильмы, которые ну, подтверждены, Дуже успішним фестивальним, фестивальним показом, mm -hmm. там є хорошою критикою, та і рецензіями схвальними. І при тому всьому для, для багатьох людей все-таки мені здається, от вони точно знають, що от новий фільм зняв там Вуді Аллен, На нього вони підуть. Вони а, щось чули, що напевно якийсь новий фільм зняла Кіра Муратова, mm -hmm. але вони на нього вони не знають, де він іде, mm -hmm. де його взяти чи варто його дивитися. Ну от, тобто от. Якийсь момент, щоб більше люди зорієнтовані, mm -hmm. от не так, не щоб не е, цитувати Леніна, спробую дозволь себе цитувати е, Фолькера Шльондорфа, який казав німецький е, до речі, який мав Оскара за для барабан, режисер, е, який сказав, що для німецького глядача дуже часто він дуже в деталях знає поліційний відділок, як влаштований в Лос-Анджелесі, але він не знає, що через дорогу знаходиться mm -hmm. в його рідному місті. Mm -hmm. Тобто, життя, скажімо, там от іншої країни більше відоме. Mm -hmm. Так само там ж життя кінематографу, наприклад, Франції. Mm -hmm. Mm -hmm. А Англии, Британии больше ведомы. это mm -hmm. вопрос, национальный, mm -hmm. скажем, так. Да, безусловно, э, культурная идентификация. Я всегда тоже в интервью уже неоднократно повторял, что про мушкетеров, колбоев и всяких разных других персонажей мы знаем больше, чем про самих себя, да, чем про казаков, наших князей, про исторические как бы корни, которые у нас существуют. Именно по, по причине, как бы активной культурной экспансии этих стран. Вот. Поэтому я думаю, что как минимум снимать кино для того, чтобы узнать свою историю посредством кинематографа можно таким образом, скажем так, познавательные еще функции Я, Я, я пропоную подавиться у еще одного фильма, одного из самых успешнейших фильмов 2008 года Кира Муратова «Молодец для шарманки». Какое пространство, толпы людей, как толпы звезд. Господи, Всевышний, чьям ты Не надо храпеть! Деньги! Дорогая мамочка, нас с Никитой решили разлучить. Улицы холода и ветра. Площадь голодного спазма. <связь> Образ путешествия налегке, чувство свободы, юношеской безбытности. А был ли мальчик? Может, мальчика и не было никакого. Попитання про національне кіно. Цей фільм, або фільм, наприклад, Лозниці, який нам яким ми згадували часто, моє є, в якому там знімалися білоруські, російські актори, фінансування було, там, не знаю, голландці, німці. Тобто, наскільки э, цей фільм є, наприклад, національним? Що для вас, взагалі, українське кіно, національне кіно? Угу. В Опять же, почну зустрічного питання. Uh, такі ніби ще кінематографії і в області фінансування бюджетів і. как к индустрии, территориально, языково и рыночно, да, продиктовано это Дания, там, Сербия. Вот у вас не возникает вопроса, какой культурной идентификации или там национальности режиссер Эмир Кустурица либо Ларс фон Триер? Немає. правда? Немаю, То есть мы совершенно четко понимаем, что Ларс фон Триер, да, да датский режиссер, Эмир Кустурица, все, да. и так далее. И тому. Подобное. Поэтому э уже на протяжении многих десятилетий Европа и мир снимают все свои фильмы, в частности Ларс фон Триер. Ну я, скажем так, насчитывал до 16 ко-продукционных как бы, компаний и 12 стран в производстве фильмов. Поэтому это очень сложный и деликатный вопрос практически уже сейчас на фестивалях или в рынке получить самостоятельные картины, которые являются там финансирована одним государством практически невозможно по нескольким причинам во-первых куло продакшн дает возможность картине сразу же делать экспансию и выходить на смежные рынки то есть если несколько стран финансируют это уже практически гарантия того что фильм выходит на нескольких территориях потому что продюсер профинансировавший или привлекший финансирование с той страны заинтересован чтобы она вышла и это является обязательством финансирования да, первый момент второй момент существуют определенные критерии безусловно не существует это авторства группы, да, то есть нужно, чтобы больше 50% творческого состава принадлежало там, или были выходцы, или имели национальность, не национальность, а гражданство той страны, которую хотелось бы представлять. Поэтому, ну это очень сложный и деликатный вопрос, потому что co продакшн финансируя ту или иную картину, каждая страна отставит свои интересы. Да? Территорию, на которой снимается я в частности, могу привести пример с нашим фильмом в субботу. Да? Это uh -huh. три страны: Германия, Россия, Украина. Сто да? процентов съемки происходили на территории Украины. Да? А, но в то же время большая часть главных ролей исполнена российскими актерами, то что они финансируют да, должны были иметь аргумент, для под что они финансируют. Часть техники, камера, там, часть света была предоставлена немцами, то есть и часть рабочих мест. То есть это вот такая вот непростая конфигурация. Это один из первых вопросов конструкции, которые решают между собой копродюсеры. Вот что, под какие позиции могут выделять и каким образом может быть профинансирована эта картина. Поэтому тема Чернобыля это украинская тема, снята здесь, большая часть там, второго плана, часть главных ролей профинансирована. И э, снялись у, у, украинские актеры, но в то же время нужно искать конфигурацию, под какие бенефиты, под какие пункты, под какие статьи бюджета должна финансироваться там, Германия. Потому что Германия к чернобыльской теме не имеет никакого отношения, но тем не менее они готовы поддерживать и участвовать в украинском кинопроизводстве. Такі от нелегкі процеси, Багато про що не встигли говорити. На жаль, мусимо закінчувати. Дякуємо вам дуже, що прийшли до нас у гості. Бажаємо успіху. І хочу нагадати, що цього року новий фільм Кіра Муратової. виходить. Уже кінопроба однокурсники. Бажаємо успіху і цій стрічці. Олег Кохан був у нас у гостях, один з найуспішніших кінопродюсерів в Україні. Реклама!